Всем привет-привет, с вами я, Оля Бро. Посмотрим. Стучит, гремит, дверь открывает, сердце успокаивает. Посмотрим. Стучит. Стучит. Для кого-то перемены, переезд. Приняли решение. Так, башня гремит. Башня прям гремит, что пора менять. Пора менять направление. Стучит, гремит, двери открывает. Выход. Видите, выход из разрушений, из страхов. Стучит, гремит, дверь открывает. И что сердце успокоит? Сердце успокоит. Новая энергия, новые возможности, новые проекты, энергия жизни, энергия восстановления. Видите, какой перепад? У вас перемены. Перемены от самого плохого к новым возможностям. Если это ваше, берите чужую информацию себе не принимайте. Так, что вас ждет? Усердный труд. Усердный труд. Видите, много работы. Много денег заработаете благодаря своему труду, своим стараниям. Повышение квалификации. Для очень многих переезды. Видите, открываются границы. Услышали, для очень многих открываются границы. Фраза такая, видите, с потока. Для очень многих открываются границы, расширяются возможности. Для чего? Возможности расширяются для новой работы, для каких-то огромных перемен. Период вот этих всех ужасов, страхов, разрушений подходит к концу. Всем удачи, так и будет.